Здравствуйте, меня зовут Михаил. Кинохроника «Я в лесу». Сейчас я вам покажу костер, который может подзаменить щепетницу. Пикуль называется. Сейчас я его разожгу. Это когда перекусить надо по-быстрому, долго не задерживаясь. Вот этот костер очень весьма эффективен в этом случае. Так что смотрите. Сейчас я покажу. Вот так вот примерно он делается. Забиваются колечки и посередине ложатся дрова. Сейчас я посмотрю, как котелок. Можно в любом случае и под сковороду сделать, и под кастрюльку. Короче, смотря что у вас будет, то можно и применить. Ну вот я распалил костер. Сейчас он разгорится. Будем ждать, как закипит вода. По моему пониманию, один из перспектабельных костров для подогрева пищи. Так как, чтобы не собирать много дров, чтобы не разводить большой костер, мне кажется, один из наилучших. Вот этот удобный и эффективный. Ну вот, горит. Не помню, говорил я вам или нет. Костер называется пикуль. Горит и неплохо горит. Так что берите на вооружение, когда обстоятельства какие-то вас заставят разжечь костер ненадолго. Вот такой один из удобных костров. Ну вот, костер догорает. Кипяток я вскипятил. Сегодня вместо чая я вот походные супы заварил. Сейчас покажу вам. Вот такой суп сырный. Суп сырный. И суп из курицы. Сейчас будем пробовать. Так, костерок наш загорает. Ну-ка, пока поем супчика, он догорит. Но какие недостатки в этом костре? Надо иметь колышки, или потолще делать, или запасные. Лучше всего запасные. Если что, подбить, допустим, потому что 2 колышка перегорело. Но у меня были запасные, я убил запасные, и как бы проблем не было. Вот и всего лишь. Все так, что я думаю, вы взяли. Если что непонятно, пишите. На этом буду заканчивать. Всего доброго. До свидания. Вот такой костер. Возьмите на вооружение, если что. До свидания, всего доброго.